Конструктор юмора. Нелепости. Чего? Курьезные новости со всего мира. Так, друзья, а к нам сейчас залетели две неожиданные абсолютно новости, которые мы просто обязаны пропустить вперед. Обязаны. Да, мы собирались поговорить о Сафронове и о Трампе, но чуть-чуть сдвинем, потому что они прям горячие. Они прям горячие немножко Кто даже... ж там залетел? Так вот, и актуально, я бы сказал, актуально для многих из нас, для многих жителей мегаполиса. Я не знаю, Две почему. новости, сказали, залетели. Я вот пытаюсь понять. Вот мы сейчас это и раскроем, и разъясним, Так. и пояснимся. Друзья, а сталкивались вы когда-нибудь с шумными соседями? Ведь это же действительно прям беда для многих. Мои сталкивались. Сколько уже скетчей, ток-шоу и программ про это показано. И хоть бы что, проблема никуда не уходит. Столько способов борьбы уже придумано, и все равно они плодятся, эти шумные соседи, прямо как тараканы. Но нет худа без добра. Зато какие креативные способы появляются на белый свет в связи с этим. Вот, например, в московском подъезде установили виселицу. В одном из многоквартирных домов в одном из многоквартирных домов на Ленинградском проспекте в Москве установили виселицу. И сделал это один из жильцов по фамилии Змиенко. Друзья, говорит он, как нормально жить с такими соседями, написал он. Говорит, в полицию с жалобой позвонил, а там мне ответили, когда трупы будут, тогда и звоните. В полиции ответили официально нашему потерпевшему. Потом он понял, что позвонил, оказывается, в скорую, перепутал номер. Понял, что не туда попал, перезвонил в полицию и не дозвонился. Ему в лесхоз надо. Как бы там ни было, он решил действовать сам. И вот на первом этаже дома появилась конструкция. Вот эта конструкция. Виселица сделана из дерева и веревки. То есть ничего нового, старая добрая классика. Все по ГОСТу. Какие могут быть претензии вообще? Но получается, она не внезапно появилась. Какое-то время все думали, жители подъезда, зачем здесь растет это дерево. И потом уже, когда появилась веревка, как из дерева может расти веревка, да? Такие, так вот зачем. А потом кто-то стал доносить за них за 30 небольших монет. И вот она появилась. Вот. А представьте, что это не кто-то установил. Буратино. Не кто-то установил виселицу, а кто-то вынес из квартиры, пока там ремонт. Все выносит. Реквизит. Вполне возможно, да. И то есть сейчас там, знаешь, эту комнату доделается, виселица берется, появятся какие-то другие пыточные инструменты, там, саркофаг. Может, там просто площадь квартиры маленькая, там, ЗГТ какая-нибудь, и вместо кровати используют виселицу, просто на ней спят. За ногу подвесил, вся. Места много не занимаешь. Может, выспался. Может, это тренажер. Для шеи? Для шеи. Интересно. Я вообще сначала подумал, что это вот, когда увидели лестницу, виселицу на лестничной клетке, я подумал, что это просто помощь малоимущим семьям. У нас очередная, и думаю, все в порядке вещей. Леш, мы не будем даже пытаться раскручивать твою версию и додумывать ее. Почему? Потому что, скорее всего, там все заканчивается хорошо, и там, в общем-то, счастливый конец. Будем надеяться. Вот, ладно, давайте. Возможно, это не упакованная еще посылка в Америку для афроамериканцев. Вот новость, вот эта, она, конечно, она диковатая, но нужно как-то с позитивом из нее выйти. У меня, знаете, есть какой вывод? Как шутка Максима такая же? Наверное, да. Я думаю, знаете что, друзья, вот если у вас есть соседи, значит, у вас есть квартира. Вот такая логика. А если есть квартира, значит, ты богач. А у богачей всегда так, вся жизнь в переживаниях. Поэтому привыкай буржуй. Вот у меня такой позитивный вывод. Не нужно жаловаться, потому что она появилась, исчезла. Возможно, как Леша правильно сказал, кто-то проветрится, как ковры выносит, выбивает там, освежит. Что так сказал, да? Возможно, конечно, Максим. Самые смешные шутки говорю я. Я смотрю на вас, я жду каких-то интересных комментариев, не дожидавшись их, я перехожу к следующей новости. К счастью, да, в наших подъездах мы с таким не встречались. Москва — это не наш город? В наших личных подъездах. Частного дома. А эта новость, друзья, уйдем немножко в политику. Это новость о кандидате в мэры, который своим поступком в очередной раз доказал: не оставляйте ценные вещи без присмотра. Кандидат в мэры Черногорска вышел на сбор конопли в Центральном парке. Бывший замглавы Хакасии, ныне кандидат в мэры Черногорска, Константин Харисов вышел на борьбу с коноплей, которая разрослась в Центральном парке города. Прям в городе разрослась вот эта вот зараза. С этой просьбой к нему обратились жители Черногорска. Кандидат победил дурман-траву.
но не стал присваивать всю славу себе и сообщил, что совладать с коноплей ему помогли работники парка. Я считаю, очень достойная новость. Почему? Потому что она не остается без внимания, и власти выходят и борются. Все работники парка, все как один были молодые, смешливые люди. Сказали, идите, мы сами все сожжем, все уберем. Завтра придете с проверкой. И раньше они им хоть помогали, вот сейчас перестали, там вот написано «помогали» именно. Значит, сейчас не помогают, им приходится искать новых работников. Я думал, там, это хорошо, вот кусты там росли, да, или как? Я почему-то представил, что там просто огромное количество закладок к ним, и он решил помочь. Их рост. Да, и он просто, к нему обратились жители города за помощью. И он решил им помочь, потому что он опытный в этом вопросе, я имею в виду в помощи гражданам, конечно же. Вот, поэтому он не оставил без внимания. Вот. Как вы считаете, Максим? Я считаю, что любой градоначальник, он опытен в помощи. Так или иначе должен помогать своим жителям. Естественно, потому что именно для этого мы их выбираем, именно поэтому мы их ценим, любим и обращаемся за помощью в самых интересных и необычных вопросах. Смотрите, Геннадий Владимирович сказал, что помогли совладать с коноплей работники парка. То есть, возможно, это не значит, что они ее уничтожили. Может быть, наоборот, навели порядок, все по грядочкам, пропололи, установили полив, показали ему, смотрите, у нас все четенько, смотрите, какая красота. Смотрите, как распушилось, как похорошело. Наш Черногорск. Тем более, наверняка на автополив было много денег. Там прям, знаешь, бюджетная строка такая. Навести порядок в парке конопли. Ну, не знаю, я думаю, есть какие-то мысли еще на этот счет? Потому что я думаю, это прекрасная новость. Она в очередной раз убеждает нас, что российский мэр и конопля в одном городе не уживутся. Либо одно, либо ушел в отпуск, тогда... Ладно. Вот, но я считаю, здорово, потому что в любом случае не сидят в кабинетах, выходят, засучают рукава и помогают простым людям. Что, друзья, давайте, я думаю, знаете что? Я думаю, что мы сейчас уйдем на небольшую музыкальную паузу. Так. И потом вернемся к тому, о чем хотели поговорить, потому что там очень серьезная новость. Это, поговорим о Сафронове, сейчас о нем много говорят. Вот этот скандал, измена родине и всякое такое. Ну и о Трампе, потому что давно не были в Америке. Туда чуть перескочим, потому что там у них скандал идет с ВОЗ. Давайте еще раз напомним, что телефон в студии 246-106-8. Вы можете также смотреть трансляцию на radiomelodia.ru. И самое главное событие сегодняшнего дня – рождение сына у нашего друга Аэропета. А у нас следующий блок, он будет короткий, да? Или обычный? Да вот действительно, очень хороший вопрос. Давайте музыку послушаем сначала. Да потому что новости, они не ждут. Не ждут. Слушаем музыку. Давайте. Конструктор юмора. Комедийный обзор важных событий недели.